начинается пляж Касабланка. Касабланка, здесь находится бар, ночью дискотека. И здесь такие бунгало. Пляж Елисея. Интересно, в самом санатории есть только номеров. Пляж Марсель, бесплатная фотозона, спа-услуги, есть кафешка, есть раздевалка. Пляж Морская волна. Дорога в сторону Солоников от Лазаревска. Первый раз вижу такой одуванчик, и непонятно, что за цветок, что за растение. Ребята, обратите внимание, идут наши парашютисты на посадку. Сейчас им немного помочь от ножки и будут плавно сажать на платформу катера. Собираем команду на банан, есть еще 12 свободных мест. Спонсор сегодняшнего показа — пломбир Большой Папа Манго Маракуйя.